Да чё с ней за хуйня? Брат, за слова ты чё, у меня у Дяхана такая же тема была. Это вообще капец, мне в сервисе 30 косарей насчитали за ремонт. 30? Да тут делов на 5 минут. В натуре? Брат, проверяй. Братан, так-то 30 тысяч вообще не деньги. Алло, Махань, да я уже иду. В смысле, Махань? В натуре, что ты за звонок за счет собеседника?